Я провожу тебя до лифта и обниму. Я твоей матери не нравлюсь, по-моему. Придумай, где ты была все 4 дня. Засосы замаскируй, не сдавай меня. Если увидят, нам попадет поровну. Хорошо, что окна в другую сторону. Плохо, что наше с тобой время истекло. И я иду домой, уже совсем светло. Это не первое и не последнее.